В этой машине просто чувствуешь себя э, как-то комфортно, не чувствуется так сквозь. И, и выше, выше Да, да. Вот мы сейчас едем со, со скоростью э, чуть больше 100 км в час, но при этом ну, как бы нет ощущения, что ты летишь. Но я первый раз в машине, мне так чувствуется в этом. Да, да. Ну, ну не то, что так э, уж сильно чувствуется, но я вот уже про вот ту машину, про мою, уже как бы сделал э, как бы при обзор, ну, mm -hmm. что сказал, что будет полный. А, а ты где-то выкладываешь его? Где а, там, да, это, на Ютубе. На Ютубе? Можешь мне ссылку скинуть? Этот канал MMSMS. Надо, надо будет посмотреть. Там, как бы сначала я снимал как бы с игры с экрана машины uh -huh. как бы брал игру и снимал с игры uh -huh. а потом вот я сейчас начал делать такие машины уже настоящие uh -huh. Uh -huh. супер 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 и ну, и как бы супер показать ну, это все все знает про это, про эти обзоры. MP3 все как надо. Хорошие зеркала, хороший обзор, большие да зеркала. обзор хороший. Но для меня в начале после хэтчбека было очень непривычно то, что заднее стекло находится очень далеко, то есть когда смотришь зеркало заднего вида, кажется, что ты едешь, ну не знаю, в каком-то там Вейнина, а, наверное. Нет ощущения, что ты в легковом автомобиле едешь Потому что очень далеко Если особенно задний ряд сидений установлен То пассажир, который сидит на заднем ря ряде сидений Очень далеко кажется от тебя Ну вот тут, извините, на заднем ряде Можно себе кровать разложить да. и спать Да, это запросто Если с сам. Там, конечно, тоже место дофига, но... Да, но не так много. Небольшой. Ну просто говорю, Это э, более семейный автомобиль, потому здесь вот такому вот семейному комфорту особое значение придается. Мы э, ездили на, на нем в Закарпатье кататься на лыжах. Вот это, даже в длительной дороге ты чувствуешь себя комфортно. Большое количество вещей ну, помещается. Вот, и ты комфортно чувствуешь себя в этом автомобиле. Ну еще бы некомфортно чувствовать. Лайнер. Да? Видишь себе. Мы да. в семье вот, называем а, яхта. Автояхта. Тормоза очень такие плавные. Это один, один наверное, из моментов, на котором конструкторы очень потрудились. Потому что безопасность для семейного автомобиля важна. Ну, да. И а тормоза здесь, конечно, очень адекватная. Жмешь на, на педали, получаешь сразу результат. При том, что машина достаточно тяжелая нет ощущения, что она дол долго думает, прежде чем восстановиться. Вот если посмотреть на, на вот Мерс, то он такой, он такой спортивная машина, такая, хоть такой джип спортивный, у него 3.5 стоит, и он такой, такой, что ой, ой так на старте можешь обогнать, обогнать кубиков вот этого, машидесов, ну, конечно, а потом он тебя настигнет, но оставьте ты его легко объедешь А с тормозами как там? -то? Тормоз... Тормоза немножко, он не такие, ну, поспортивнее будет <с> <с> тормоза Папа, папа Да, ребят. А когда я подошел, я, я создам такую гонку, где будет... Что Сейчас? ты создашь? Бонг. что такое гонка?